Ты смотришь на пламя костра, оно отбрасывает жуткие тени на твое лицо. Слышишь крики и чувствуешь удовлетворение. Как так вышло? Почему ты, дочь великого Генриха VIII, любимая принцесса, стала той, кого история запомнит как кровавую Мэри, той, кто сжигал свой народ во имя веры? Это история о предательстве, травме и отчаянии, о том, как они превратили жемчужину двора в самого ненавистного монарха Англии. Приготовься погрузиться в ее душу и узнать, как жемчужина превратилась в одинокий костер на ветру. Ты была чудом, первая выжившая дочь в роду, где сыновья умирали один за другим. Мария, дитя Генриха VIII и Екатерины Арагонской. Тебя, единственную надежду на продолжение династии, лелеяли, обожали. В твоих жилах текла кровь великих королевских домов Англии и Испании. Твое будущее оказалось ясным, блестящим как корона, что ждала тебя. Тебе прочили брак с императором. Ты была самой ценной жемчужиной английского двора, символом законности и стабильности. С самого раннего детства тебя готовили к величию, к управлению государством, к тому, чтобы однажды занять трон. Ты учила языки, теологию, музыку. Твое образование было безупречным, как и твое положение. Но однажды мир рухнул. То, что началось как великое дело твоего отца, стремление расторгнуть брак с твоей матерью, обернулось катастрофой. Лично для тебя. Ты видела, как отец, которого ты боготворила, одержимый идеей наследника мужского пола, постепенно отдаляется от твоей матери. Ты чувствовала, как земля уходит из-под ног. Твои родители оказались по разные стороны непримиримого конфликта. А потом пришел день, когда тебя, принцессу Англии, лишили титула. Объявили незаконно рожденной. Словно ты никогда не существовала. Словно вся твоя жизнь до этого момента была ложью. Ты оказалась в изгнании. Лишенная права видеть свою мать Екатерину Арагонскую, свою единственную опору и защиту в этом жестоком мире. Это было не просто политическое решение. Это был психологический удар, расколовший твою душу. Разлука с матерью, унижение, клеймо незаконно рожденной. Все это породило в тебе глубочайшую, жгучую потребность в оправдании. Духовном, семейном. Ты должна была вернуть честь матери. Вернуть свою честь. Доказать миру и самой себе, ты не призрак, не ошибка, а законная наследница, посланная Богом. Это стало твоей главной целью, твоим внутренним маяком, который горел все ярче с каждым новым унижением. Твоя хрупкая жемчужина оказалась заперта в железной шкатулке жестокого мира. Жемчужина стала пешкой, а затем и вовсе пылью под ногами. Ты, принцесса крови, оказалась в немыслимом положении. После того, как твоя мачеха, Анна Болейн, родила Елизавету, тебя заставили служить фрейлиной собственной сводной сестре, ребенку, чье существование делало тебя незаконно рожденной. Каждый день ты была вынуждена склоняться перед той, кто символизировал твое падение. Ты жила в одной комнате с Елизаветой, наблюдая, как ей оказывают почести, предназначенные тебе по праву рождения. Это было изощренное унижение, психологическая пытка, которая длилась годами. Тебя лишили не только титула, но и имени, называя просто «Леди Мария». Ты была изолирована, окружена шпионами, которые доносили каждый твой шаг, каждое твое слово. Но самым страшным было не это. Хуже физического одиночества было духовное. Твой отец, Генрих VIII, требовал: признай его верховным главой церкви Англии, отвергни власть Папы Римского. А значит, отвергни и свою мать, ее брак с королем. Признай себя незаконно рожденной. Ты знала, что твоя мать, Екатерина Арагонская, до самой своей смерти отказывалась признавать развод, твердо веря в законность своего брака перед Богом. Ты видела, как она страдала, как ее унижали. И теперь ты стояла перед выбором: предать ее память, предать свою веру, свою совесть или погибнуть. Представь, каково это – отрекаться от всего, что тебе дорого, предавать память своей матери, предавать себя. Ты сопротивлялась до последнего, но угроза казни для тебя и твоих сторонников, а также полное одиночество и отчаяние сломили твой дух. Ты подписала акт о верховенстве. Это было не просто подписание документа, это было отступничество. В глубине души ты знала, что это ложь, что ты вынуждена была отречься от своей истинной веры и от чести своей матери,
чтобы выжить. Эта травма оставила глубокий, незаживающий шрам. Годы подавленной ярости. Годы выживания под постоянным давлением и угрозами. Годы, когда ты скрывала свои истинные убеждения. Все это лишь усилило твою уверенность. Ты – мученица, избранная Богом, чтобы однажды восстановить истинную веру в безбожной стране. Этот опыт превратил тебя из хрупкой принцессы в человека с стальной волей, чья решимость однажды вернуть все на круги своя стала непоколебимой. Этот момент стал твоей личной Голгофой, водоразделом, после которого ты уже никогда не была прежней. Долгие годы ты держалась. Ты отказывалась признать акт о незаконнорожденности, отвергала церковную реформу отца, отстаивала честь матери. Каждый твой отказ был актом мужества, но и актом саморазрушения. Это было публичное отречение, навязанное тебе насилием и страхом. Историки отмечают, что ты подписывала это не читая, со слезами на глазах, тайно моля Бога о прощении за предательство матери и католической веры. Этот компромисс с совестью мучил тебя всю жизнь. В этот день ты не просто подписала бумагу, ты разорвала на части свою душу. Часть тебя, та, что верила в безусловную любовь отца и справедливость, умерла. Та, что почитала мать и ее непоколебимую веру, была глубоко ранена. Ты почувствовала себя предательницей, но в то же время и мученицей, выжившей во имя высшей цели. Это отречение стало не просто позорным пятном в твоей биографии. Это был тот тигель, в котором закалялась твоя будущая решимость. Ты поняла, мир жесток, выживание требует жертв. Но глубоко внутри ты сохранила клятву. Клятву вернуть Англию к истинной вере, клятву восстановить честь своей матери. Этот момент заставил тебя поверить, что ты не просто принцесса, а инструмент в руках Бога, которому предстоит выполнить великую миссию. Боль, которую ты испытала, унижение, что ты пережила, тайна, которую хранила в своем сердце – все это стало твоим топливом. Отныне твоя жизнь принадлежала не тебе, а Богу и памяти твоей матери. И ради этой цели ты была готова на все. После долгих лет унижения и жизни в тени, когда трон казался навсегда потерянным, в 1553 году произошло то, что ты могла воспринимать лишь как божественное чудо. Твой сводный брат, юный король Эдуард VI, умер. Он, протестант, на смертном одре попытался изменить линию престола наследия, отстранил тебя и Елизавету в пользу Джейн Грей, твоей дальней родственницы, тоже протестантки. Это был очередной удар, попытка окончательно лишить тебя законных прав. Всего 9 дней Джейн Грей правила Англией, сидя на троне, который, по твоему глубокому убеждению, по праву принадлежал тебе. Но народ не принял этот заговор. Ты, пережившая столько страданий, унижений и лишений, подняла знамя своего законного права на престол. Католичка, которая никогда не отрекалась от своей веры по-настоящему, ты стала символом стабильности и законности в глазах многих. Под твои знамена стекались сторонники, уставшие от религиозных метаний и нестабильности. Ты, казалось, воспряла из пепла, словно феникс. Взойдя на престол, ты проявила редкое для Тюдоров милосердие, пощадила многих участников заговора Джейн Грей. И вот, после десятилетий забвения, преследований и страха, ты триумфально въехала в Лондон. Ты видела толпы ликующих людей, которые приветствовали тебя, свою законную королеву. Для тебя это было не просто политическое событие, это было личное вмешательство Бога, знак того, что Он не забыл тебя, что Он избрал тебя, чтобы вернуть Англию на истинный путь. Все твои страдания, все унижения, все потери – все это теперь имело смысл. Это была часть великого божественного плана, который теперь ты должна была осуществить. Твое восшествие на престол было не результатом удачи, а прямым доказательством того, что ты – инструмент воли Всевышнего, призванный спасти Англию от ереси и вернуть ей благодать. Именно это убеждение стало краеугольным камнем всего твоего правления. Тебе, первой успешной правящей королеве Англии, пришлось на ходу придумывать, как женщина может править страной, как не отдать власть мужу-иностранцу. Твое восшествие на престол было не просто сменой монарха, это было начало священной миссии. Ты не сомневалась ни на мгновение. Бог вернул тебя на трон, чтобы ты исправила ошибки своего отца и братьев, чтобы вернула Англию в лоно истинной католической церкви. Это не было политической амбицией, это был глубоко личный экзистенциальный долг. Ты видела свою мать Екатерину Арагонскую, страдающей и умирающей в бесчестии из-за отказа Генриха VIII от католицизма. Ты сама пережила годы унижений и гонений за свою веру.
Теперь пришло твое время воздать должное. Для тебя восстановление католицизма было не вопросом выбора, а вопросом выживания души Англии. Ты верила, что страна погрязла в ересе, и только возвращение к Риму может спасти ее от вечной кары. Твоя логика была проста, непреклонна. Если Бог дал тебе власть, Он ждет действий. И эти действия должны быть решительными – очистить Англию от скверны протестантизма. Ты не видела в своих действиях жестокости, ты видела очищение. В твоем понимании огонь, которым будут жечь еретиков, был не орудием мести, а божественным инструментом очищения. Он должен был смыть грехи, вернуть заблудшие души к истине, а если не их, то хотя бы очистить землю от их присутствия, чтобы спасти остальных. Ты была убеждена, что спасаешь души, и страны, и отдельных людей, даже если это требовало крайних мер. Боль, которую ты причиняла, в твоем воспаленном сознании была необходима для высшего блага. Ты была королевой, но прежде всего защитницей веры. И этот долг ты воспринимала как самый главный, возложенный на тебя самим Господом. Отступничество Англии было предательством Бога, а ты, Мария, была выбрана, чтобы искупить этот грех. Трон был твой. Вера, казалось, вот-вот вернется, но для того, чтобы закрепить католицизм в Англии навеки, нужен был наследник, католический наследник. Время шло, тебе было уже за 30, и ты понимала, твой час ограничен. Политический брак был неизбежен, и твой выбор пал на Филиппа, сына императора Карла V, наследника испанского престола. Для тебя это был идеальный вариант – брак с могущественным католическим монархом, который не только обеспечит наследника, но и укрепит позиции католицизма в Англии, защитит от протестантских держав. Однако народ Англии воспринял этот брак как национальное унижение и угрозу. Испания была могущественной католической державой, и многие опасались, что Англия станет лишь придатком к Испанской империи, что ее богатства будут выкачаны в пользу чужой короны. Протестанты видели в этом браке подтверждение своих худших опасений – испанская инквизиция, испанская жестокость, испанское засилье. Восстание Томаса Уайта, хоть и было подавлено, ярко показало глубину народного недовольства. Ты же видела в Филиппе не только политического партнера, но и надежду на личное счастье, на семейный очаг, которого была лишена всю жизнь. Ты безумно влюбилась в своего мужа, который был моложе тебя. Твои личные письма полны почти унизительной нежности и страха потерять его. Ты искала любви, поддержки, но получила лишь холодный расчет. Филипп, занятый имперскими делами, не питал к тебе глубоких чувств и проводил большую часть времени за пределами Англии, оставив тебя одну справляться с нарастающим недовольством и внутренними проблемами. Твой брак, призванный принести стабильность и наследника, принес тебе лишь новые разочарования. Он еще больше отдалил от подданных и бросил густую тень на твое и без того уязвимое правление. Ты оказалась еще более изолированной. Лишенный личной поддержки и окруженный враждебностью, что лишь усиливало твою убежденность в необходимости жестких мер для спасения заблудшей нации. Когда начались костры, Англия содрогнулась. Более 280 человек были сожжены на кострах за ересь во время твоего правления. Этих людей называли мучениками, а тебя – Кровавой Мэри. Но в твоем сознании, отравленном годами травм и непоколебимой верой, это не было местью, это было суровое, но необходимое очищение. В 1550-х годах публичные казни за ересь были не изобретением, а узаконенной и общепринятой практикой в католической Европе. Инквизиция существовала, и ересь считалась преступлением не только против церкви, но и против государства. Угрозой общественному порядку и спасению душ. Ты верила, что, позволяя ереси процветать, ты обрекаешь всю Англию на гнев Божий. Ты считала свои действия юридически и морально оправданными, исполняя долг королевы, которая является защитницей веры. Для тебя это был акт милосердия, пусть и жестокого, направленный на спасение душ тех, кто мог быть спасен, и на защиту праведных. Но главный вопрос остается. Должна ли ты погубить несколько сотен тел сегодня, чтобы спасти миллионы душ для вечности? Но была и другая сторона. За этим публичным зрелищем огня и страданий скрывалось твое тихое, нарастающее отчаяние. Ты так сильно желала сына, наследника, который бы продолжил твое дело и закрепил католическую династию. Каждый месяц, когда надежда рушилась, когда твое тело подводило тебя, это отчаяние росло. Ты видела, как твое правление, предназначенное Богом, остается без крепкого фундамента. И тогда, возможно, костры стали сублимацией этой боли, проявлением твоей потребности в абсолютном контроле. После целой жизни, проведенной в бессилии, когда ты была игрушкой в руках отца и обстоятельств,
Теперь ты обладала властью над жизнью и смертью, и ты использовала ее, пытаясь силой обеспечить то наследие веры, которое тебе не удавалось обеспечить биологически. Это был трагический парадокс. Чем больше ты боролась за спасение своей души и души Англии, тем глубже погружалась в бездну, создавая себе репутацию, которая преследовала тебя даже после смерти. Твои дни на троне были омрачены не только внутренними конфликтами и религиозной борьбой, но и глубочайшей личной трагедией, твоим отчаянным стремлением родить наследника. Для тебя сын был не просто продолжением династии, он был залогом веры, гарантом того, что твое священное дело по возвращению Англии в лоно католицизма будет завершено. Каждый месяц ожидания, каждая ложная надежда, каждая мнимая беременность, которую ты переживала, все это било по твоей душе с сокрушительной силой. Это не просто медицинский факт, это кульминация твоей внутренней борьбы. Твое тело буквально имитировало то, чего от тебя требовал долг, Бог и твое собственное женское начало. Когда после месяцев ожидания живот исчезал, это приводило тебя к глубочайшей депрессии. Ты искренне верила, что Бог наказывает тебя за то, что ты недостаточно рьяно искореняешь ересь в Англии. Ты верила, что Бог избрал тебя, чтобы спасти Англию. Но если Бог не давал тебе ребенка, если твое тело отказывало тебе в самом главном, что это значило? Это был ужасный вопрос, который терзал тебя. Возможно, ты недостаточно усердно служила ему? Возможно, Англия недостаточно очищена от ереси? Эти мысли могли подталкивать тебя к еще более решительным, еще более жестким мерам в борьбе с протестантизмом. Костры, которые горели по всей Англии, становились не только актом утверждения католической веры, но и, возможно, отчаянной попыткой умилостивить Бога, доказать ему твою преданность. Вымолить у него чудо – рождение наследника. Твое тело, в юности лишенное любви и защиты, теперь отказывало тебе в самом главном – в материнстве. Ты видела в этом не просто физиологический сбой, а, возможно, божественное наказание или испытание. Бессилие перед собственным телом, перед неизбежным ходом времени, лишь усиливало твою потребность в абсолютном контроле в тех сферах, где это было возможно. Если ты не могла контролировать свою судьбу, свою способность рожать, то ты могла контролировать веру в своей стране. Это был последний бастион твоей власти, твоего влияния, твоей миссии. И каждый новый костер, каждое новое утверждение власти над телами и душами еретиков, возможно, было отчаянным криком, мольбой о наследнике, о подтверждении твоей правоты и божественного благоволения. Твоя личная трагедия, твое отчаяние, несомненно, стали одним из двигателей той кровавой политики, которая принесла тебе бессмертное, но ужасающее прозвище. Все твое правление – это огромная мучительная попытка выносить и родить старую, добрую католическую Англию. Но все это обернулось призрачным дитя. Твоя смерть в 1558 году открыла дорогу на трон твоей сводной сестре, Елизавете I. И вот тут начинается настоящая трагедия твоей памяти. Елизавета, протестантка, нуждалась в укреплении своей власти и легитимизации протестантской реформации. И что может быть лучше, чем создать образ абсолютного зла, на фоне которого ее собственное правление будет казаться спасением? Прозвище «Кровавая Мэри» — это не просто имя, это был шедевр елизаветинской пропаганды. Через памфлеты, проповеди, книги вроде знаменитой книги мучеников Джона Фокса твое правление было представлено как эпоха беспрецедентной жестокости и фанатизма. Твои преследования протестантов, для тебя они были актом очищения и спасения душ. Но их изобразили как ничем не оправданную садистскую бойню. Каждый костер, каждая казнь была многократно преувеличена и драматизирована, чтобы стереть человеческую сущность за лицом монстра. Ты, глубоко несчастная женщина, искалеченная жизнью, верой и отчаянием, была лишена любой сложности, любой мотивации, кроме чистой патологической жестокости. Эта пропаганда оказалась невероятно эффективной. Она создала миф, который пережил века. Кровавая Мэри стала символом тирании, религиозного фанатизма и женской мстительности. Она стала страшилкой, которой пугают детей, персонажем сказок, стершей реальную историческую личность. Твое имя, когда-то принадлежавшее законной королеве, стало нарицательным для зла. Никто не помнил о твоем детстве, о разлуке с матерью, о твоем одиночестве, о ложных беременностях.
Все, что осталось, это образ королевы, которая жгла своих подданных. Так твоя сводная сестра не просто заняла твой трон, она захватила и твою историю, переписав ее в угоду своей власти, создав легенду, которая продолжает преследовать твою память до сих пор. Чтобы по-настоящему понять тебя, Марию I, нужно вырваться из теней елизаветинской пропаганды и взглянуть на контекст XVI века. Это была эпоха не просто религиозных споров, а тотальных войн веры, которые сотрясали всю Европу. Континент был расколот между католицизмом и реформированными церквями. Католики и протестанты жгли друг друга на кострах с одинаковой убежденностью в своей правоте и с одинаковой жестокостью. Варфоломеевская ночь во Франции, Нидерландская революция, инквизиция в Испании – это лишь немногие примеры той бесчеловечной жестокости, которая была нормой в стремлении утвердить истинную веру. Твое правление с его сожжениями еретиков не было уникальным актом чудовищности. Оно было частью гораздо более широкой, кровавой картины европейской истории. Ты действовала в соответствии с убеждениями своего времени, где религиозное единообразие считалось краеугольным камнем стабильного государства. Инакомыслие воспринималось как государственная измена, как угроза не только душевному спасению, но и самому существованию королевства. Франция, Испания, Священная Римская империя – все они в разное время и с разной степенью интенсивности проводили подобные преследования. Твоя исключительная чудовищность – это во многом миф, созданный твоими политическими противниками, чтобы очернить тебя и возвысить Елизавету. Твоя жизнь – это трагедия женщины, которая родилась в мире, расколотым религиозными и династическими конфликтами. Ты была любимой дочерью, затем изгоем, а после королевой, одержимой идеей восстановления справедливости и веры. Ты стремилась спасти Англию, вернуть ей утраченную, как ты считала, душу. Ты сжигала людей, веря, что так очищаешь землю. Ты пыталась построить католическую династию, которая не смогла продолжиться. И в конце концов ты сгорела сама, не только от болезни, но и от отчаяния, оставив после себя лишь тлеющее наследие. Можно ли требовать от человека из XVI века морали XXI века? Ты сожгла мир вокруг себя, чтобы память о твоей матери, о твоей вере, о твоей личности не превратилась в пепел. Но вместо этого твое собственное имя стало синонимом огня и крови, трагическим напоминанием о том, как личная боль, глубокая вера и жестокость эпохи могут сплестись в образ, который преследует историю веками. Твоя жизнь – это одинокий костер на ветру,